единственное верное название Эрштрой и историю его возникновения. Чеченское общество Эрштрой кумыки называли карабулаками, карабулак, а черкесы балсурцами, балсур. В известных источниках 18-19 веков мы обнаруживаем именно эти названия. Так Башир Далгат в самом конце 19 века в своем труде «Родовой быт и обычное право чеченцев и ингушей» писал, цитата, «Карабулаки, по-чеченски Эрштрой, называли часть чеченского племени, обитавшую на Сунже, на плоскости и в верховьях Ассы. Большая часть их вынуждена была выселиться в Турцию при царизме, а оставшиеся причислены были к ингушам». Конец цитаты. Более того, ингушский старейшина Раныш Келегов из села Фалхан также называл эрштройцев словом «орштрой». Это тоже у Далгата. Иоганн Гюльденштедт в своем труде «Путешествие по России и Кавказским горам», составленном в 1787-1791 годах, также писал, что, цитата, «округ Карабулак, по-татарски «черный источник», лежит на реке Мартан, там, где она вытекает из гор. Черкесы дали этому округу татарское имя Бальсу, то есть «медовая вода». Чечены именуют его Ариштояй, а ингуши и сами карабулаки – Эрште. Конец цитаты. Леонтий фон Штедер упоминает в 1781 году, описывая жителей притока реки Фортанги, цитата, «Балсу, медовая река, у которой обосновалось небольшое племя того же названия, Балсу, которое питается только за счет пчеловодства». Конец цитаты. Семен Броневский, также писавший на рубеже 18-19 веков, сообщает, что карабулаки, цитата, «суть небольшое колено, живут у истоков Сунжи по сунжинским рекам Шангири, Оссая, то есть Асса, Асри, и Фортан». Конец цитаты. И далее цитата. «На татарском языке карабулак значит черные ключи, однако татары и черкесы зовут их бальсу, сыта, медовая вода. Чеченцы дают им название Ариштояй, а карабулаки сами себя, равно как и ингуши, называют их Эрште». Конец цитаты. Нет сомнения в том, что Балсу действительно означала «медовая река». Во-первых, еще в послании известного чеченского предводителя Шехмурзы Окотского русскому царю Федору Ивановичу от 1588 года в документе фигурирует мед как один из продуктов, которые чеченцы поставляли в крепость Терки. С другой стороны, в XIX веке на месте современного Ишхой-Юрта располагался аул Балчи-Эйл, который был знаменит своими многочисленными и богатыми пасеками. То есть там производили мед и воск. Ну, балчи, как вы понимаете, тот же самый корень бал, что означает мед, а балчи означает медовики, то есть пасечники-пчеловоды. С названием Балсу мы разобрались. Что же означает собственное название эрштройцев? Эршт. Главным центром эрштройцев, как было сказано, была речка Балсу, которую сами чеченцы называли Аршт. На картах она фигурирует как Эрштинка. Если сравнить чеченское название реки Март, ее название на картах Мартанка, там Назрань, Назранка, много примеров, вытекает Эрштинка с вершины Эршткорт. Обратите внимание на карту. Здесь будущими эрштройцами был основан одноименной речки аул Аршта или Аршты. Мухаджиры и сегодня называют эрштройцев Арштрой вместо нынешнего Эрштрой, где в процессе упрощения слова начальный звук, гортанный звук «а», он редуцировался, то есть просто выпал за неудобностью его произношения. Итак, примеров названия села по имени речки их очень много. Вот лишь некоторые из них. Река и село Шалажи, река и село Сюэлджа, река и село Ванакта и так далее. Практика, присутствующая и представленная во всем мире. Возникает вопрос, что же означает слово «эршт»? Верный ответ на этот вопрос дал Ахмад Сулейманов, который писал, что Эрштрой буквально означало ущелье черной речки, то есть Эрша, жители стражи, то есть Хой. Как подтверждение этому он привел и известное в русских источниках кумыкское название эрштройцев – Карабулак, что буквально означает черная Карабулак, речка. То есть Эрштрой означает буквально чернореченцы. Можно привести и примеры использования диалектной формы «эрша» в местностях Чечни. Чтобы было видно различие, я буду по слогам говорить. «Эрча хунах» в ауле Бабашгота и «эрча хи» в Ишхой-Юрте.
Другой вариант. Айарша хита в кеймохке и айарша амарш в ялхара. Айаржа, уже айаржа али в нашхе и айаржа ях в Веденском районе. То есть это уже литературная форма. Таким образом, аршт или эршт буквально означает черный. Итак, когда и кем был основан аул Аршты? Головецкий еще в 1878 году указывал на то, что основателями арштов были аккинцы, поселившиеся, цитата, у истоков, называемых черными ключами, по-кумыкски Карабулах. Конец цитаты. Он также пишет, что сами себя карабулаки называли Арштхой. Цитата, кумыки же называли его по источникам, у которых оно жило Карабулах, то есть это племя, общество. Конец цитаты. Тоже сообщает и Ахмад Сулейманов, который пишет, что Арштхой, цитата, отсылают нас к аккинцам, как своим славным предкам, в других преданиях, как родственному племени. Конец цитаты. Головецкий писал следующая цитата. По мере размножения горные чеченцы, пробиваясь вниз по течениям рек, селились в лесистых низовьях, никем еще не занятых. Из этих выселенцев, к которым присоединились и разные переселенцы, образовались нынешние общества низовых чеченцев. Каковы? Первое – Ауховское, второе – Ичкеринское, третье – собственно, чеченское, по названию Чечен-аула, Арштхоевское или Карабулакское, четвертое, и пятое – Ингушевское. Конец цитаты. И далее, цитата. «Некий же аккенец по имени Арштхо, выселившись из своего общества и спустясь своим родом в Бамутское ущелье, основался у источников, называемых черными ключами, по-кумыкски Карабулах, и образующих речку, впадающую в реку Мартангу, и названную по имени Арштхо Арштинкаю. От населения, основанного здесь Арштхо, образовалось особое общество, называвшее себя и доселе Арштхой. Кумыки же называли его по источникам, у которых оно жило, Карабулах. Общество это в недавнее время переселилось в Турцию. Конец цитаты. Наконец, Наталья Волкова также цитировала своих информаторов, которые говорили ей следующее, цитата, «Мы Орстхой, мы все Орстхой из Ахки». И в этом перечне перечисляли Тейпы Ахки, собственно, Орстхой, Цьечуй и Межи.